Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Лиспан, и в этом ролике я покажу вам, как создать звуковой эффект или озвучить свое видео. Поэтому давайте зайдем в его видео. Я пользуюсь Pro. Выйдем отсюда, это был мой примерчик такой. Давайте заходим в главное меню, нажимаем изменить, выбираем то самое видео, которое вам понадобится. Вот у меня примерчик тут есть, нажимаем на него, потом нажимаем добавить, потом нажимаем готово. Сначала все легко, но потом становится немного посложнее. Вот я показываю вам видео. Это вот. Так, ну нажимаем изменить, потом листаем вправо и видим звук, такой микрофончик. Мы давайте нажмем на этот микрофончик, и что у нас тут? Удерживайте, чтобы записывать. Да, вот я его тут удерживал и записывал звук, но этого всего не было слышно, поскольку я снимал без звука, чтобы меня не было слышно и чтобы озвучить потом это видео. Мы можем все это редактировать, и чтобы убрать лишний звук, мы можем зайти в редактор клипов, да? Листаем вправо и видим. В самом начале нажимаем на нее и нажимаем без звука. Все, звук выключен во всем видео. Если вы хотите там часть какую-то, то посмотрите мои прошлые ролики, и вы все поймете. В общем, вот я тут снова записываю. Не знаю зачем, просто я не знала, что звук не будет записываться. Ну, на видео. Ну, в общем, я запутался, и я жестко ступил, поэтому слушайте то, что я говорю, и не слушайте то, ну вот я там укорачиваю, делаю длинней, настраиваю звук. Это тоже все можно делать. Вот с этим, вот поэтому все становится немного посложнее, поскольку вам придется редактировать звук. Да, ну, скорее всего, я этого не делаю специально, ну, мне это не нужно, да. Я все записываю с первого раза, а если не получается, то записываю с 2 раз. И это нудно. Не сложно, а нудно. Ладно, в общем, вот, перейдем к звуковым эффектам. Заходим там, рядом есть и звуковые эффекты. Здесь я их включаю, но их не слышно, к сожалению. А вот, дорогие друзья, их тут много, но они такие скучноватые немного. Например, я бы попользовался аплодисментами и всякими такими вот такими тоже я бы попользовался. Ну, а вообще, другими я бы... Ну и вот, здесь всякая куча, но, опять же, они, повторюсь, скучные. Здесь также можно все делать, удлинять, делать звук тише, громче, и, надеюсь, вы меня поняли. Все то же самое, что и с записью звука. Например, то, как я это сейчас делаю. Вот, дорогие друзья. Удалить, можно еще добавить, да, и все такое. Поэтому, надеюсь, я вам помог. И вы поставите лайки, ну, хотя бы за интро лайк, которое было перед видео. Мне, честно, понравилось интро, да, и звук там есть, все. И если вы захотите, то я вам покажу, как это сделать. Там можно сделать всякую кучу. Ну, вы можете сохранить это видео, нажав на галочку в правом верхнем углу. Вы можете посмотреть его еще раз. Вот и все, что я хотел вам рассказать. Поэтому всем удачи, всем пока. С вами был я, Лиспан. До новых встреч на моем канале. Всем удачи.